Здравствуйте, это «Вечер на седьмом», Мы с вами Анна Кравцова. У меня сегодня в гостях очень интересный и важный спикер. Думаю, беседа будет интенсивной и очень важной для одесситов. И прежде чем его представить, я хотела бы, чтобы вы посмотрели наше досье. Ванидзе. Родился 29 марта 1968 года в Тбилиси. Женат, двое детей. В 1993 году окончил Грузинский аграрный университет в Тбилиси и получил специальность инженер-технолог. В 1994 году служил в спецотряде «Альфа». Ранее проживал в Киеве. 11 июня 2015 года получил украинское гражданство согласно указу президента Украины номер 327-2015. Уже 16 июня был назначен на должность начальника главного управления МВД Украины в Одесской области. Ранее занимал должность заместителя министра внутренних дел Грузии в период президентства Михаила Саакашвили. По словам Арсена Авакова, лорд Кипанидзе имеет серьезный опыт по антитеррористической работе в Грузии. Итак, рада вам представить Георгий Лорд Кипаницы, главный начальник Одесской полиции в Одесской области. Расскажите, вот для начала хотела бы такое небольшое превью. Мы проводим регулярно опросы одесситов. И вам скажу, что опрос, связанный с вашим именем и командой Саакашвили, он вызвал у нас самое большое удивление. Потому что из 700 опрошенных одесситов результат был ровно 100%, что они верят в то, что вы не берете взятки и действительно происходят реформы. Опять же, общались с бизнесменами. Малый, средний бизнес. Опять, очень все удивлены вашей работой о том, что действительно взяточничество и коррупция отходят на второй план. Расскажите, пожалуйста, во-первых, ваше отношение к этому. То есть, э, и насколько реформа э, полиции произошла? То есть из, многие говорят, изменилось только название или нет? Вот интересует этот вопрос. <связывая> Я когда первый день пришел и вступил в должность начальника главного управления милиции, я первый все дни я сказал я отметил, что самая большая проблема здесь была коррупция. И всегда говорю, что если будет коррупция, никакой вопрос не решится ни в правом поле, и никак не можем убедить граждан, что мы для них что-то сделаем. Я начал чистка нашего управления с нашим сотрудником. Я им с первый день сказал, что мы должны работать честно и добросовестно, потому что если мы будем брать деньги, ничего не поменяется. Многие вам в этих вопросах не поверили, многие думали, что это не получится. Многие так смотрели, что как будто я прилетел с космоса, я так и говорю, что такое не может, ведь и не получится. Ну, конечно, были сложные дни, были сложные моменты, потому что реально приходили сотрудники и говорили, что мы не будем по-другому работать, потому что есть очень низкая зарплата, и без денег мы не можем сохранить семью, и они реально сами уволились и написали, что у вас другие требования, вы требуете по-другому работать, давайте мы или перейдем к другому работу, или мы сами уволимся. Многие сотрудники сами уволились. Но я всегда говорю, что сейчас тоже говорю, что я понимаю, что низкая зарплата у сотрудников, но это не основание, что они брали деньги, они взяли деньги. Потому что они решают судьбу граждан, и их решение зависит очень... Многих, очень так сказать судьба многих граждан. А если ты направлен к тому, что ты должен взять деньги, когда граждане обращаются к тебе, и ты только думаешь, сколько он деньги заплатит, так вопрос не решится. Поэтому я им предлагаю, что если вы хотите деньги, тогда надо идти в бизнес или искать другую работу. Ну, я еще раз говорю, что многие это поняли, но многие не поняли. Вот те, кто не поняли, у нас пришлось, ну, где-то до 20 сотрудников пришлось задерживать и придерживать им предозру. Ну, но я ведь скажу м -м, честно, открыто, чтобы после два месяца, три месяца очень много поменялось. Я могу привести очень много примеров, когда у сотрудников даже сотрудников ГАИ, которые никогда, не, наверное, не думали, что здесь, что в ГАИ, сотрудник ГАИ не возьмет деньги. <coughs> вот, например, где-то три недели тому назад они изъяли ворованные машины, и на руки им предлагали 8 тысяч долларов. И сотрудники никто не взял это деньги. То же самое было в Чески, когда изъяли «Лексус». И там предлагали 5 тысяч долларов, и сотрудники ГАИ не взяли деньги. Есть очень много, я могу проверить примере привести, что сотрудники не берут деньги, потому что они не сразу, но уже потихоньку поверили, что надо и нужно, и можно по-другому работать, что у них было доверие, чтобы к ним граждане обращались, и они решили этот вопрос так, как можно, честно и добросовестно. Я создаю и все стараюсь, что создать им Нормальные условия, что они могли нормально работать. Я и видаю им бензин, я видаю все условия, я видаю бумага, что они не думали, где достать бумага, где достать э, транспорт, где достать бензин, что они могли за это они не думали, что они или свои деньги потратить, или кому-то идти попросить, или бензин, или что-то. Я думаю, что их надо обеспечить, и э, тогда они будут честно нормально работать. Вы затронули очень важную, мне кажется, проблематику и тему о том, что человек должен гореть работой, и неважно сколько он зарабатывает. Я понимаю, а. реалии жизни довольно-таки тяжелые. И, конечно, когда у тебя маленькая семья, в основном коррупционеры так часто и говорят, да, мне нужно кормить семью, и как да. бы берут взятки. Вот вы воспитываете, скажем так, даже не то, что новое поколение полисменов и как бы управленцев, вы воспитываете, наверное, отчасти новую нацию, пусть это прозвучит пафосно, но вот эта вот любовь к гореть работой. Скажите, как вы считаете, как долго займет это время вообще поменять сознание людское? Я, не думаю, я думаю, что не займет много времени, потому что я здесь где-то 5 месяцев. Если за 5 месяцев, я не скажу, что 100%, я могу со всей ответственностью сказать, что где-то уже 50-60% не берут деньги. Но это не берут те, которые уже поняли, что нельзя брать деньги, надо реально по-другому работать. Но есть люди, которые боятся. Но это тоже хорошо, что боятся. И это тоже, конечно, очень хорошо, что люди поняли, поверили мне, что не надо взять деньги, надо честно, по-честному работать. И поэтому, что скоро, уже прошло 5 месяцев, пройдет еще месяц, два, сейчас будет еще переаттестация, многие сотрудники пройдут переаттестацию и перейдут в новые полиции. Но сотрудники, к сожалению, может придется покинуть ряды. Полиции, но скоро все поменяется. Самое главное, что было желание, чтобы работать с полицией, было желание, чтобы работать честно. Что меня поражает, это ваша довольно таки медиадоступность, это первое, да, то есть в сети я видела, как вы отвечаете по Вайберу журналистам на интересующие их вопросы абсолютно честно и откровенно. И второе, что удивило, то что вы особое внимание уделяете приему граждан. Вот с какими проблемами приходят к вам адвокаты? Самая большая проблема от граждан это то есть халетное отношение со стороны сотрудника. Это особенно касается следствия, потому что один следователь, я, еще раз повторюсь, может решать судьбу человека. Поэтому самая большая проблема вот это халетное отношение. Нет желания, что они нормально исполняли свой долг. Поэтому я стараюсь всех выслушать, всех. Я стараюсь не то, что хорошо, оставьте ваши заявления, потом вам позвонят. Я стараюсь там сразу, когда на прием граждан есть, сразу набраться и решать это вопрос, что можно сразу решать. Потому что есть проблемы, есть у них заявления, которые лежат, до 5-6 лет и ничего не знают, что происходит, идется или не идет расследование. Я сотрудникам говорю, что надо... Любой ответ – это есть ответ. Отрицательный ответ – это тоже есть ответ. Надо поставить курсы заявителя, что происходит вокруг его заявления. Я поэтому состараюсь не только на прием граждан. Я отвечаю на все звонки, на все... Я не знаю, не только прием граждан. Если кто-то позвонит и говорит, что надо обязательно встретиться, я сразу назначаю ему прием и принимаю выслушание. Потому что надо со всеми разобраться, что реально происходит и где самая большая проблема. Что я мог больше внимания уделить тем направлениям, где у нас самая большая проблема. Майдан, который произошел в Украине, ну, это было для нас поистине такое великое событие. Но, как знаете, есть такая фраза о том, что революцию затевают романтики, а потом результатами революции пользуются подонки. И, к сожалению, в городе наступил не совсем лучший период в одно время из-за существования парамилитарных формирований. То есть в основном люди в камуфляже, которые, ну я, например, лично не считаю, что это патриоты, а псевдопатриоты, если они раскачивали в город, но занимаются какими-то, знаете, под соусом патриотизма, выяснением личных как бы, конфликтов, рейдерством, вплоть до того, что… Какое-то гражданское формирование можно вот так вот заказать на вот завод и выгнать и прочее. То есть применение силы, борьба в бизнес-центрах. Мы ездили и задавали вопрос президенту на этот момент. Нам было отвечено еще в июне этого месяца, что никаких гражданских формирований в военных формированиях. В Одессе не должно быть. Столкнулись ли вы с этим, что было тяжело вот эти группки погасить и закрыть их сферу влияния? И вообще, как вы считаете, ну, то есть это нормально? Первые дни я как приехал, я сразу много раз сказал, что я удивился, когда люди в центре города бегали в масках, в формах, в формах, битах и делали, что хотели. Ну, потом все говорят, что это одна общественная организация, это другая общественная организация. Но эти общественные организации есть. Ну, я что сделал? Я встретился с ними, я им позвал. И мы сели, все говорили, что мой цель, мой, цель моего визита, то, что навести порядок в Одесской области, в городе Одесс. Если у вас, вы поддерживаете меня, что в Одессе был порядок, если вы для того, это общественные организации, что в Одессе был порядок, порядок должен навести милиция. Если мне нужно будет где-то ваша помощь, или милиция не будет правильно и правом поле решать то или тот вопрос, тогда хорошо, я вам позвоню, или вы сами решите этот вопрос. Но порядок должен навести милиция. Ну, об этом и договорились. У нас есть взаимная Сейчас никто не скажет, что последние два месяца, например, кто-то увидел в масках, что кто-то бегал, и то же самое в битах, кто-то в Едерске что-то захватил. Даже те здания, где они были, по моей просьбе, они вышли, освободили, передали старому владельцу. Я еще раз говорю, что с силовым методом ни один вопрос не решится, и самосуд в Одесской области, пока я здесь, не будет. Но еще раз говорю, что у нас есть зайнятие понимание, у нас э, есть договор, согласие, что должен быть порядок, а этот порядок должен довести милицию. Это ну, все должно быть в правом поле. А эти бизнесмены или некоторые лица которые хотят э, что-то решаться правом это силовом методы. этот вопрос не решится. Все равно им придется обращаться в милиции, и все равно этот вопрос решится через милицию, через суд. А это временный заход, это или ну, какое-то э, непонятное иногда формирование, ничего не поможет. Наоборот, друг друга поставят на неправильном положении. Не могу не спросить, одно время, вот несколько недель назад, один из нардепов заявил о том, что вы коррупционер, mm -hmm. что на деньги определенного фонда, там, тысячу гривен, он украл mm -hmm. полторы тысячи гривен, вы летаете в Киев по mm -hmm. э, каким-то вопросам. Э, есть ли у вас что заявить на эту тему? Я э, реально вылетел, когда было срочно, быть в министерство не успел на транспорт, я вылетел в Киев, оттуда возросла машина. Я никак чем э, виновным не считаю, и вот этот заявитель... Э, заявил, что он подаст суд или какое-то расследование. Если будет расследование, я готов на все вопросы ответить. Я реально вылетел отсюда, отсюда возвращался в машине. Но я никого не виню, но ничего направления, не должен, поэтому я ничего не могу сказать. А как вы думаете, почему вокруг вас поднялась эта волна? Мы когда, опять же, просто Не только вокруг меня, это если из... Эта война идет против тех людей, которые реально хотят поменять, что реально, чтобы это поменялось, что здесь по-другому было. А это не, это не хотят, это бывшие сотрудники, которых мы уволили, бывшие сотрудники прокуратуры, бывшие сотрудники власти, которые хотят, чтобы то же самое было, как было раньше, что хотели, сами делали, что. Э, не, я помню, когда первый день пришел милиция... Все граждане жили в страхе. Все сотрудники милиции в ухода в здание милиции стояли в бронежилетах, касках. Вы все помните, когда у въезда в города были бронетранспортеры, стоял спецназ. Я все это, когда я спрашиваю, а для чего вы это, сейчас, например, ухода милиции надо стоять в касках и бронежилетах. Но ну, они говорят, если случайно нападают. я говорю, когда это случайно Это может через 10 лет, когда будет? Если ты здесь стоишь в формах и кого в бронежилетах, как это может обыкновенный граждане, обычный граждане граждан мог нормально чувствовать себя? Поэтому это искусственное напряжение я снял. А это сейчас это много будет. Я вообще не обращаю внимания, не читаю, не слушаю, что они это говорят. Я знаю, что я должен делать. Я знаю, что я уверен, и все хочу уверять, что я в жизни никогда деньги не возьму. И те люди, которые вокруг меня будут работать, они взятки не будут. И все, все равно эта реформа пройдет и пройдет очень успешно. И их желание, чтобы в Одессе была та же самая ситуация, как раньше была, что и кого хотели, кого закрывали, как хотели, как закрывали. И... Брали только, все думали только за деньги, такое не будет больше. Вы знаете, одним из качеств грузинских реформаторов, как по мне, является бесстрашие. То есть, когда пришел Саакашвили, опять же, Боровик, которого он поддержал, ваша команда, вы начали озвучивать вещи, которые в Одессе, ну, честно говоря, только шепотом на кухне, да, о том, кто держит город, как, криминогенные все эти обстоятельства и ОПГ. Вот по-человечески не страшно вам было вот заходить в город, в котором на самом деле криминалитет уже давно слишком разбушевался. Не боялись? Я не боялся, потому что <къех> я очень люблю украинский народ, я очень люблю Украину, и я реально хочу что-то поменять и помочь украинскому народу. Конечно, нелегко было поменять гражданскую, а нелегко было оставить семью в Грузии, приехать и здесь работать. И очень трудно было, и сейчас тоже трудно. Но я хочу, у меня есть желание, и обязательно сделаю все, чтобы очень много хорошего оставить Одессита и гражданам Одессита. Очень много. На самом деле, вот по ходу нашей беседы мы выясняем, что полисмен, тут очень большие стандарты. А сколько вы уже уволили или сократили тех людей, которые, может быть, не смогли соответствовать этим высоким нормам? Мы уволили где-то 200 человек. А уже переход новой полиции, уже два сотрудника уволили, задержали даже, не того, что уволили. Uh -huh. Сейчас будет переаттестация, и во время переаттестации тогда, по-моему, еще многих придется уволить. А вот можно поподробнее о новых людях, которые вы задерживали и как бы увольняли? То есть что в них не соответствовало? Они один задержали, да, вместе с ССБ, Ильичевский следователь за взятку, и одного задержали э, сотрудника розыска Киевского района. То же самое, когда внутреннюю безопасность не пропустили, потому что на него были информации, это человек тоже бегал и говорил, что ничего нет, я участие не спроводил. И кстати, 4, через 3-4 дня за вымогательство задержали эту внутреннюю безопасность. Только вот вчера мы видели о том, что проводится проверка на предмет сепаратизма. На самом деле такая у полицейских такая скользкая как бы, тема, но... То есть каким образом это будет происходить? Каким все, образом должны, все сотрудники должны быть по всех направлениях проверены, потому что они все решают судьбу граждан и судьбу народа. Поэтому они должны быть сами подготовлены, должны быть у граждан доверия, и поэтому все должны быть по всех направлениях очень хорошо проверены. На самом деле, напоследок нашей беседы у меня есть такой вопрос: насколько вы оцениваете изменение ситуации криминогенной с вашим появлением в Одессе, Одесской области? И э, второй подпункт этого вопроса: э, что бы вы могли гарантировать Одессе, что с вашим управлением это будет исполнено? Что касается криминальной <coughs> ситуации, я хочу отметить, что я помню, когда написали, что вот в Одессе милиция ничего не делает, статистика поднялась, там, так, так, если придумали. Для меня не интересно, что написано бумага. Цифры вообще не интересны. Для меня интересно, где какие преступления происходят, где у меня проблема, что я больше внимания обратил на это направление. Где у меня сложность, и где там надо, много, например, народа, что патрулировать, сотрудника патрулировать, и где что надо делать. Криминальная ситуации сейчас мы контролируем, у нас есть много информации, много разработки, только вот это маленький период с милицией, переход полиции, маленький период мы не смогли по закону какие-то меры принимать. Но у нас есть много информации, много разработки, сколько, и много реализации будет сейчас. Такое особенно ничего не происходит. Самое главное, что в Одесской области, я ответственно сейчас говорю, что нет воров закона, который что-то решает. Есть их остатки, на которых есть очень много информации. Этот вопрос тоже скоро решим, скоро закроем. Я могу гарантировать, что с моей стороны, руководящих со стороны и большинства, я постараюсь, что это довести до нуля, что взятки не будут брать сотрудники. Мы будем делать все, что они сети чувствовали себя безопасно. И те проблемы, которые их беспокоят, не только по их Я постараюсь, что в тех вопросах, которые не касаются, как-то их помочь. И те вопросы, которые их интересны, по всех вопросах я отвечаю. Спасибо я вам. буду гарант, не только гражданам и без И хочу использовать в момента, что если кто-то э, от вас требует деньги, приходит, что вот надо деньги, что там какой-то вопрос решать. Этот сотрудник мошенник, этот человек врет, потому что этот сотрудник не может решать ваш вопрос. Он мошенник, им просто вас отбирает деньги. Не давайте никому деньги, потому что мы деньги не требуем, милиция деньги не требует. Прокуратура, я знаю, что э, поменялся. Конечно, поменяется, что начальник милиции не берет деньги, прокурор области не берет деньги. Поэтому, если от вас кто-то требует деньги, он мошенник и он просто забирает от вас деньги. Не давайте никому деньги. Спасибо огромное вам за столь интересную беседу и за какие-то... Проясненные темы. Хотелось бы вам пожелать успеха в вашей деятельности, потому что на самом деле ваша работа и работа всех служб, она позволяет нам верить в лучшее и гордиться своей страной просто на все, даже не 100, а на 200%. Это Надо было. верить. Когда будем <с доверять друг другу, тогда все вопросы решатся. Спасибо. Это был Георгий Ларуский-Панизов, начальник главного управления национальной полиции в Одесской области.